До конца октября в Сысольском районе должны закончить строительство новой подъездной дороги к понтонному мосту. Он связывает село Вотче и поселок Первомайский. Необходимость в трассе появилась после того, как река начала менять русло и подмывать берег. Сегодня непредсказуемое поведение водоемов доставляет много хлопот жителям и других муниципалитетов. Если на Сысоле пока страдает только берег, то в других районах целые жилые микрорайоны. Виктория Палкина подробнее. Новый подъездной путь к понтону строят по соседству со старым. Русло Сысолы в этом месте явно изменяется, и в половодье дороги сильно достается. Уже 4 года назад стало ясно, нужно переносить прибрежный участок трассы. Потопление оно ежегодное, но в тот период это был самый высокий уровень воды, и угроза была настолько большая, что ГИБДД запретила проезд грузовых и легковых автомашин по этой части. Мы обратились в дорожное агентство, поскольку дорога это республиканская, с просьбой принять какие-то меры по изменению направления дорожного полотна с тем, чтобы его не затапливало. 600 с небольшим метров обошлись региональной казне в 30 миллионов рублей. В проекте учли все сложности береговой местности и неспокойный нрав Сысолы. И максимально укрепили дорожное полотно. Эта дорога в твердом покрытии, асфальтобетонная, основание 25 сантиметров и двухслойный асфальтобетон, 4-я категория. Также, если будет высокая вода, на этой дороге предусмотрено укрепление откосов, георешетки, заполнение щебнем. Немало хлопот Сысола доставляет и Сыктывкарскому берегу. Здесь, в районе Кировского парка, 2 года назад начались берегоукрепительные работы. По планам, к 2016-му они должны завершиться. Но даже это укротить реку навсегда не позволит, уверены гидрологи Коми. По словам экспертов, свои русловые процессы водные артерии республики ни с кем не согласовывают. И даже большие денежные вливания не гарантируют стабильность течения. Яркий пример Вычегда, а точнее ее Белоборская курья. Она должна была давно отмереть, но ее прокапывали, и поэтому ее держали. И построили речпорт, и дамбу там построили, и укрепляли все. Но в конце концов человек против природы пока это, и бесполезно это дело. Ушла Вычегда, в конце концов, все полой, понимаете. Закопано там чертово уйма денег. Еще с советских времен, а толку нету. Сейчас проблемы с водоводом от Эжвинского водозабора и так далее и тому подобное. По оценке гидрологов региона, Вычегда уже заканчивает свои русловые изменения и вскоре будет претендовать на звание самой стабильной реки Коми. Но пока она еще показывает свой строптивый характер. Вычегда не дает спокойно спать и сельчанам из-под Тыпка Карткировского района. Там река постоянно завоевывает новые метры. А ведь на берегу живут десятки семей. Пока лишь 2 получили выплаты на строительство домов, остальные ждут. Каждый год комиссия Минприроды Коми осматривает берег и выносит решение о степени опасности соседства воды и жилых домов. В этом году чиновники до Подтыпка пока не доехали. Виктория Палкина, Павел Фетисов, телеканал Юрган.